Здравствуйте, уважаемые друзья! Вот такая беда приключилась с моими карбоновыми лопастями Лидерфин Soft. Я сейчас буду пытаться их отремонтировать. И как я буду делать, покажу вам. Для этого нам потребуется наждачная бумага. Я купил вот такой материал, чтобы пропитать его, эпоксидный клей. Так, бензин, чтобы обезжирить. Маркеры, чтобы разметить. Ножницы отрезать материал. И линейка, чтобы все это примерить. Начнем.
Ну вот и все, уважаемые друзья. Оставляем так на сутки и посмотрим через сутки, что у нас получится. Я думаю, что должно быть все хорошо. Так, ласты простояли ровно сутки, чтобы застыл эпоксидный клей. Сейчас посмотрим, что у нас получилось. Вот, друзья, что получилось. Остатки эпоксидки мы уберем. Вот наша ласта готова. О том, как будет держаться, если что, я покажу в следующем видео. Все, всем спасибо. Держите свое оборудование в норме, не ломайте. Всем до свидания.